Довго шукали вас? Чого? Ну, складно. Чого? Так ви позвонили б, легше б ви знайшли. Вас в Україні підозрюють у створенні звичайної організації відмиванні коштів та впливу на міністра оборони Рустема Умірова. Як ви можете це прокоментувати? Е -е, так. давайте весь спектр обсудимо. Як вам Як ми хочемо побудувати. Хочете, можемо просто йти, щоб настояти. Ну, давайте зараз обсудимо. Как мы, это ток-шоу, это реалити шоу. Не, не, просто. просто так, сейчас меня ваш... обвиняете а не, я... не, мы вас ничего. А я якобы... кажу бы. Не, не, дивите, Мы ни в чем не называем. Мы журналисты. Я да. ну... официальная підозрая на Бусап. Да, да. А, и тому а, ваша позиция потрібна по цей підозри. Якобы... Смотрите, надо разделить на несколько вещей. То есть сейчас же есть, То есть, есть большой медийный кейс. Угу. Правильно? С вашей участием и со всеми остальными большой медийный кейс, который составляет в моем деле порядка 90% процентов, угу. ну дело, то есть меня обвинили, ко мне приписали, ко меня, ну, то есть медиа меня уже во всех из меня сделали как бы крайнего или обвинили меня виновным. Угу. И есть юридический кейс. Вот в юридическом кейсе я не очень могу давать комментарии, Михаил, вы угу. понимаете, потому что он юридический, есть адвокаты, есть, угу. есть вся история, который, ну, которую ну, я не могу сейчас комментировать. Поэтому угу. тут будем аккуратны. А медийный, ну что я могу сказать, это, мне кажется, крутая работа ваша и всех остальных ребят и ну, крутой сценарий, крутой, крутая медиа-атака за последние какие-то года. То есть ну, медиа сегодня сделала весь образ и все. Только То есть вы запрещаете звонуачения на Бойсаб? Я не могу их запрещать. Ага. Они есть, есть обвинения и они есть и там это дело сейчас идет следствие, ага. потом будет суд угу. и потом будем. Ну давайте тогда э, по конкретике. Вы с Паном Умеровым встречались у вас в квартире Я... на Грушевского 9. -я. Давайте так. Это да. все, что касается следствия, мы ага. не будем туда идти. Ага. Ну потому что сейчас рано еще идти. Ну, Окей. Туда. Не сасуячись листа. Да. Вы знакомы с Паном Давай, Умеровым? Да, да знакомы. Ага. А чи вы знакомы вы с Паном Галушенко? Знакомы. Они так же общались? Общались. Ага. А чи давали вы кому-то какие-то вклады? Галученко или Умерову? Просили, возможно, за какие-то компании, бронежилеты? Смотрите, по бронежилетам там есть большой кейс, я не хочу про него сейчас говорить, потому что это одно из важных аспектов, который будет в моем уголовном деле. Ага. Потому что сегодня же показали часть, ага. ну какой-то отрывок разговора, правильно, кусочек разговора показали. Но не показали весь разговор, правильно? Ага. А ну, Контекст разговора, То есть вырвано из контекста. Ага. Показали вот так-то, ага. как сегодня удобно воспринимается общество и все. Ага. А как оно было на самом деле, мы это ну, анонсируем же сейчас господин Железняк, что как будет. То есть еще будет дальше пленки и посмотрим, что будет опубликовано.